Сегодня у нас на повестке дня очень важная тема. Новая сила главного героя, дьявольская связь, переданная отряду черных быков. Поговорим о том, как она работает, почему это вовсе не ломает ранее установленные принципы этой вселенной, бафасты, которые мало кто понял, а про перевод я уж совсем молчу. Так что погнали во всем разбираться. Но также напоминаю, что прочитать свою любимую мангу Манхва вы сможете на remanga.org. Здорово, ребятки анимешники, у микрофона Зик. А вот ребята, которые оставили свой коммент под прошлым роликом. Ну а мы начинаем. Для начала давайте разберемся в том, как вообще называется эта новая техника заклинания Асты. Ибо автор Черного Клевера Юки Табата все еще не желает спешить с полным раскрытием подробностей об антимагии, заставив ГГ произнести каламбур в названии этого бафа, отчего переводить данный фрагмент было достаточно трудно, поскольку внимание надо было уделить каждому иероглифу. Сам я перевел название новой техники Асты как связывание с дьяволом. Группа неофициальных английских переводчиков преподнесла это как Накама, но сюда мы еще вернемся. А вот официальный русский перевод объявил нам, что это магия дружбы. Думаю, вы представили мое лицо, когда я увидел перевод всего фрагмента. Более того, в официальном переводе ничего не было сказано о псевдо-антимагии, хотя, как по мне, это сильное упущение. И ведь каждый раз, переводя главы, я говорю вам, что я не являюсь профессионалом. Но серьезно, магия дружбы? У Клевера и так есть много недоброжелателей, которые ноют из-за отсутствия смертей, невзирая на значимость для сюжета. А такая интерпретация перевода дает неким лицам еще один повод поликовать. И если так посмотреть, тогда мой непрофессиональный перевод выглядит очень даже неплохо, аж как-то приятно стало. Возвращаясь к неофициальной английской группе переводчиков, они предположили свою интерпретацию каламбура Асты как Накама, точнее так оно читается на японском, сделав сноску, что одно кандзима было заменено на другое, относящееся к магии и дьяволу. И так как данный символ переводится как друг, товарищ или связь, прибавив к нему второй иероглиф, относящийся к магии и дьяволу, я перевел это как связывание с дьяволом. Астер все-таки представлял название этого бафа, но можно еще перефразировать, как я написал в названии, дьявольская связь. Тогда же становится понятно происхождение этой техники заклинания, потому что меч демона-обитателя в применении лихтом способен был на создание связи с передачей маны. И по сути, Аста сделал почти то же самое, только с применением антимагии. Однако, как же так, что главный герой смог раздать антимагию отряду черных быков? У меня уже был ролик по антимагии, и он до сих пор в принципе остается актуальным, так что кто еще не смотрел, советую глянуть для того, чтобы развеять свои сомнения. Если вкратце, то антимагия неоднократно взаимодействовала с магией, и ее вариативность использования, кроме просто стирания магии, с продвижением повествования только росла. А уж тем более, когда Астер полностью освоил, как управлять Ки, то и контроль антимагии значительно и даже очень улучшился. И с этим контролем он смог провернуть то же заклинание, что и Лих с раздачей маны другим союзникам, только с применением антимагии. Но и тут не все так просто. Астерикс не просто раздал черным быкам антимагию. По словам Мичики, это баф, при котором их мана тесно переплетается с антимагией. Но очень важно, эти две выходящие субстанции не смешиваются, и далее я объясню, почему так. И такая комбинация позволяет быкам использовать псевдо-антимагию, о которой в официальном переводе опять-таки ничего не было сказано. То есть вы правильно услышали, просто так отряд черных быков не может кастовать антимагию, так как это совершенно не их сила. По словам опять же Ичики, этот баф Асты не бесконечен и рассчитан на определенное количество применений, либо на умеренное использование по ходу применения своей магии, либо же на несколько мощных атак. Так что да, как я и говорил, баф главного героя в своей свободе применения проигрывает Неверленду Юна, но вот в эффективности ему, конечно, нет равных, ибо с новой силой Асты быки были способны не то что противостоять ангелам антагониста Люциуса, они их просто разрывали пачками. Я уже молчу о том, что Магни и Лаку удалось одолеть одного из дубликатов 4-го Загратиса, что само по себе уже невероятно. Но давайте перейдем к практическому применению бафа главного героя, где сразу станет понятно, как он работает, и Лак с Магной нам в этом помогут. Начнем с внешних изменений. В их облике с получением силы Асты теперь виднеются элементы антимагии.
антимагии, что в обычной форме, что в облике Лака, молниеносного боевого демона, где даже с применением собственного магического типа виднеется эффект антимагии. Однако более отчетливо становится видно уже на проявлении каких-либо атакующих заклинаний. Например, молния того же Лака стала почти полностью черной, и на официальном арте от Табаты это даже лучше видно. Также и с Магной, в особенности когда он бросает свой фаербол, где наблюдается и антимагия, и пламя Магны. И тут уже становятся понятны ранее сказанные слова о том, что антимагия и магия быков тесно переплетается, но не смешивается. То есть, куда было направлено заклинание, туда же и направится антимагия. Здесь было использовано одно из свойств антимагии — отслеживания маны. И что удивительно, так это то, что эта особенность передается и самому заклинанию, когда фаербол Магны начал преследовать Люциуса, так как у него огромное количество мана-запаса. А из-за того, что магия черных быков была переплетена с силой дьявола Либия, они не могут просто так ее использовать, только с применением собственных заклинаний, и чем больше в них будет вложено маны, тем сильнее будет расход. Это и есть псевдоантимагия, так как быки не имеют прямого влияния на саму силу, а лишь косвенно могут ей управлять с помощью собственных заклинаний. И теперь даже становится ясно, почему Ичико заявила, что им в лучшем случае стоит рассчитывать на несколько сильных атак с антимагией, поскольку в ходе сражения с опасным противником нужно использовать мощное заклинание, а значит и расход силы Либия будет увеличен. Надеюсь, теперь вам стала понятна работа нового бафа в исполнении Асты, да и с названием, думаю, мы тоже определились. Черные быки не имеют прямого воздействия на саму антимагию, а значит это никак не рушит саму концепцию с применением силы дьявола Либия, так как эти две субстанции просто переплетаются, не входя в конечный контакт. Данная способность Астра никогда бы не была применена, если бы он не познал Ки и не научился с помощью нее управлять антимагией. Но теперь у него есть очень эффективное оружие против массовки Люциуса, и я уже прям жду не дождусь, когда нам покажут применение псевдо-антимагии другими черными быками. И также не забывайте, что прочитать свою любимую мангу и не только вы сможете на remanga.org. А на этом ролик подходит к концу. Пишите в комментариях, что вам понравилось, а что не понравилось, и несколько комментариев попадут в следующий ролик. Если тебе понравился ролик, тогда лайк и подписка для меня будет лучше благодарностью. А также не забываем про колокольчик, ведь в последнее время не всем приходит уведомления. Всем спасибо за ваш просмотр, мирного неба вам над головой и всем пока-пока.